Думки, надо выкладываться, мы играем с командой, которая еще не знает поражения в этом чемпионате, на хорошем ходу, мы смотрели игру со Львовом, полностью господствовали они на площадке, и очень легко им далась эта победа, и мы выглядели очень солидно, причем очень много времени играли украинским составом, поэтому сильный соперник, здесь надо выкладываться больше, чем 100%. Если мы хотим выигрывать, надо выкладываться. Какая функциональность там команды, насколько хлопцы готовы? Пока у меня опасений нету по функциональному состоянию, пока есть проблемы с выступлением Челована и Подоляна на, на завтрашнюю игру, будет непосредственно приниматься решение перед игрой. На сегодняшний день я не могу сказать. В каком они и состоянии, будут ли они завтра играть, а так остальные боеспособны. Домашний матч, сегодня будут в тренке залу. Безусловно, безусловно, конечно. И настраивать ребят я не думаю, что сейчас нужно. Я всегда говорил, что против сильного соперника они всегда хорошо настраиваются. Поэтому жду, как обычно, шлага, жду поддержки, горячей поддержки от зрителей и настраиваю ребят на бой. Останній матч домашній цього року. Наскільки буде важливо все-таки переживати серію «Тюжну»? Як ви думаєте, це, це реально буде було вчорашній гру? Я вірю в команду, я вірю в кожного ігрока і знаю, що це баскетбол, за це я його люблю, що сюрпризів було дуже багато в цьому чемпіонаті. І я сподіваюся, що і ми приподнесемо сюрприз. Наступний матч буде за завершальний. От, власне, чи важливо закінчити рік от, власне, з таким суперником Дерби, не, для нас всегда это дерби, вы правильно сказали, и мы с естественно, настроены только на победу, и тут другого вопроса даже не может быть. Для нас это очень принципиальная игра, независимо ни от турнирного положения, ни от количества побед.